Всім привіт. Зараз Рубикон. Я просто решити ролик. <laughs> не заблуч, але Напомните тот ролик, де я не мав не заблучив. Колі тепер, тепер не разоблачив, чим цього. Коротше, <laughs> це блогерша. Яка, э, короче. она короче всех обзывала на аропекун. Если что, могу, ну, э, если что сейчас ща, уже сейчас будем смотреть видео. Да. Я нашел за заплатение за на. Заплачение, на, заплачение на... Я решил шок. можно... Я подвез Федя, я был в шоке вообще. Сейчас мы будем любить вон. Сейчас. Вот. Да. Ах, это может ты скорее. Да. На... Ребят, тут не живут ваши мамы. Ваши мамы живут вот тут. Они живут у вот нас и там. А там. я не могу. Ребят, не, знаю. не живут Угу, челы, ребята, ребята, я, конечно, не знаю, кто тут такие, но, но, она, но она дуже жесткая. Так, кстати, Я хочу теточку, что просто, я как просто, типа, наша мама. И она обрисована, типа, она ну, вы поняли. Я сейчас вам не знаю. Я королева и я... Я, я, я Нет, это какашка рублок. Ну, короче. Ну, короче. Короче, друзья, я, я, понял, что дивиться так и нельзя, потому что, что друзья, вы, у вас сразу психи. Я, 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 вот, я, вам сейчас расскажу все причины сейчас. Во-первых, она агрошкольник, или школьница. Я не знаю, я, я что то ней за человечий или женский. Ский. Ский. так, дальше, и дальше, она обзывает нас и обзывает наши мать, типа, потому что мы с мамой нашими, если мы обзывает нашу маму, нашу маму, не ну это новая рубрика, поэтому я не знаю, как вообще надо не разобрать, потому что, потому что с идеей мы на разобрачении, на сцене, на, на... на этом вот есть, но, ну, кстати, кстати, если что, я в названии видео оставлю ник, да вы, можете сами поделиться, если мы не наверное. Это, это, это я это просто, просто... потому что... Просто потому что она считает, что она королева Роблокса. Но, но друзья, я, я же думаю, вы знаете, что она не королева Роблокса. Ну, наверное, наверное всем пока. Всем пока.